приложению «Умный транспорт» 4 минуты назад на остановке должна была появиться маршрутка. Мы находимся здесь уже более 15 минут. Ощущение, что о пассажирах в этом городе просто забыли. С ноября прошлого года новостной портал ТВТН следит за работой городского общественного транспорта. На дворе уже весна, но люди по-прежнему вынуждены простаивать на остановках по 30-40 минут. Почему же ситуация так и не стабилизировалась, мы решили спросить городской мэрии. Основная причина на сегодняшний день, я думаю, ни для кого не секрет, это в том, что у нас были проблемы с техосмотрами. Имеется в виду то, что работало всего 2 техосмотра, пункта технического осмотра. И осматривали они крайне мало количество единиц техники в день. А вот буквально с субботы, с позавчерашнего дня, Якутск остался, к сожалению, без ни одного пункта технического осмотра не осталось. Потому что они проходят аккредитацию в Российском союзе автостраховщиков, который в субботу лишил аккредитации последний пункт технического осмотра. Таким образом, на сегодняшний день в городе нет ни одного действующего пункта технического осмотра для водителей категории «Д». Чем обусловлена данная ситуация и как власти планируют решить этот вопрос, рассказал директор некоммерческого объединения «Союз авто» Андрей Косицкий. Сегодня, так скажем, идет реформа транспортной отрасли и в том числе вот прохождение техосмотров. Год назад мы об этом уже говорили и пытались изначально предполагали, что может возникнуть такая ситуация, потому что у нас на сегодняшний день технические прохождение автобусами технического осмотра в присутствии сотрудников ГИБДД должен быть, то есть опасные грузовые автобусы. Они обязательно в присутствии. Во-вторых, у нас автобус, почему такая еще сложилась ситуация, потому что автобус, он вообще, по идее, проходит у нас раз в полгода. Не как обычная машина раз в год, а раз в полгода автобус должен проходить технический осмотр. Вот. И время на прохождение технического осмотра сегодня автобус должен проходить 68 минут. Многие пункты, они позакрывались. В связи, наверное, с вступлением новых правил, я так понимаю, тоже требования выросли. И у нас в городе практически осталось 3 пункта. Здесь просто дело в том, что пункты техосмотра частникам принадлежат, поэтому я еще раз повторюсь, частникам, поэтому тут так скажем, стали заложниками ситуации. У 2 пунктов у них закончилась то ли аккредитация, то ли что, потом республика сделала тоже предприятие, которое «Дороги Арктики», оно принадлежит, по-моему, насколько я знаю, республике, они тоже пункт сделали техосмотра. Потом коронавирус сыграл свою роль, пункты не работали определенное время, тоже люди болели, сотрудники. И получается, мы с последний раз, когда было совещание, мы договорились и каким образом поступили. То есть нам дали 3 дня, ГИБДД согласовали с сотрудником, нам будет выделять 3 дня, и именно только на автобусы, на городские, чтобы снять эту нашу напряженность, потому что на сегодняшний день автобус не может без техосмотра выйти. Во-первых, он и путевой лист не получит. Потом идет штраф 5000 на водителя, 5000, по-моему, на механика, который выпустил, если мало. Потому что они с утра проходят путевку, без путевки. Там тоже большие штрафы. И плюс еще 50 000 штраф на ИП идет. Там еще, плюс помимо этого, еще и идет уголовная статья, так скажем. Это угроза жизни и здоровью людей. Поэтому тут никто не собирается выезжать, как некоторые говорят, что без техосмотра. Это невозможно просто. Смысл. А мы договорились с пунктами, выделили нам именно 3 дня. Первый, допустим, у нас был вторник, четверг, заезжают именно машины, те, которые у них заканчиваются, едут первичные, так скажем, а вторичные машины уже отложили на субботу. То есть, когда второй раз, допустим, сотрудник указывает ему причину неисправности, то есть у него как раз есть срок устранить и в субботу подъехать. То есть, когда ты вторично подъезжаешь, то есть инспектор именно смотрит те пункты, по которым он уже указал причину неисправности. А ситуация, говорю, сложилась так, и там более 150 машин у нас сегодня без техосмотра стоят. Соответственно, мы не можем выйти на линию, не можем выполнить графики. Почему у нас в городе, плюс еще дороги, у нас тоже, сами все видите, делаются. Сложилась такая ситуация сегодня. Чтобы вернуть общественный транспорт в привычный для пассажиров график, потребуется не меньше месяца. При условии, что в городе будет работать хотя бы 1 пункт технического осмотра исключительно для водителей категории «Д». На данный момент на линию выходит 209 машин при норме в 272. Порядка 150 машин по-прежнему остаются без технического осмотра и не могут выйти на линию. Надежда Кузнецова, Алексей Елисеев, ТВТН, Якутск.